Добрый день, меня зовут Александр Липкин. Сегодня я покажу вам интерьеры стильной трехкомнатной квартиры, выставленные на продажу в жилом комплексе «Три ветра». Поехали смотреть. Наша ситуация по сделке и по условиям продажи. Прямая продажа, один собственник, в квартире никто не зарегистрирован. Показываем полную стоимость в договоре купли-продажи. Квартира продается со всей мебелью и техникой, которую вы видите в ролике, кроме стиральной машины, телевизора и винилового проигрывателя. Это прекрасный вариант для тех, кому нужна готовая квартира для жизни. Записывайтесь на просмотр. До встречи.